смотрю, господ мало, но скажу, господа. А так, добрый день, уважаемые товарищи. Я рад вас приветствовать всех здесь, кто участвует в программе «Московское долголетие». Видимо, вы чувствуете, что впереди у нас у всех большая и счастливая жизнь. Вы к ней готовитесь физически, да? И муж еврей спрашивает жену: Сара, что надо делать, чтобы долго жить? Она говорит: Авраам, надо ходить на московское долголетие. Поэтому я вас всех поздравляю с московским долголетием. И клуб «Родничок» открывает для вас свои радушные стены. Вот я скажу, что в этом году, на удивление всем, я вот встречался с руководителями культурных центров, они практически все закрылись. А у нас вот ходят, и даже прибавочка есть. Вот стоит дамочка такая симпатичная, дерево подпевает, она к нам уже второй раз приходит. Да-да-да, вот она, вот видите. Мы вас всех будем рады, живите долго и счастливо, чтобы нам всем пенсию прибавить, потому что я тоже пенсионер, уже как 15 лет. Да. А если брать официально по возрасту, то 4 года. А так? А если потому какой? Чем сам занимаюсь? Всем. Всем. Особенно конкретно танцуем. Чечеточка. Так, чего еще? Что хотите, то и сделаю. Ладно, я могу долго говорить, поэтому всем счастья, здоровья, и передаю микрофон. Всех благ. Аплодисменты, Николай Михайлович, пожалуйста, погромче. Друзья мои, и еще одна интрига нашего замечательного с вами собрания. Это великолепная система, оздоровительная система, которую вы, конечно, кто-то что-то слышал, кто-то что-то знает. Но сегодня есть у вас уникальная возможность познакомиться с великолепным тренером, присоединиться к дружному сообществу этих увлеченных и здоровых духом, что важно в наше время смутное, духом и телом людей. Друзья мои, разрешите, пожалуйста, представить вам преподавателя оздоровительной системы Цигун Краев Игорь Владимирович. Аплодисменты, пожалуйста. Добрый день, дорогие друзья. Сегодня я без лишних слов покажу и вас привлеку на несколько минут оздоровления вот на этой площадочке. Поэтому цигун доступен для любого возраста, для любого физического состояния формы вашей. Поэтому спокойненько встаем, все желающие получить 15-минутный кусочек здоровья, выходим на эту площадочку, и мы с вами вместе оздоравливаемся. Лучше один раз попробовать, чем 100 раз услышать. Спасибо большое, желаю. И работа с внутренним вниманием, позволяющая восстановить наше здоровье и его поддерживать в отличной физической и духовной форме. Понятно, да? Сейчас мы с вами выполним несколько комплексов. Вы каждый попробуете, послушайте свое тело, как оно откликается на эти движения, какое самочувствие после этих упражнений вы получаете. И, собственно, для всех открыты двери нашего родного родничка, где можно присоединиться к практикующим и заниматься, оздоравливаться долгие годы. Итак, исходное положение, очень важный момент. Сюда поближе. Применяем на дочь. Итак, встали, макушечка тянется вверх. Очень важно. Всем еще раз добрый день. Это осанка. Это дождливый. Макушечка тянется вверх, плечи расслаблены, опущены. Дышим цигунцами, животиком. То есть на вдохе животик расширяется, на выдохе животик втягивается. Пожалуйста, музыку. Диафрагмальное дыхание способствует Попробуем самое простое действие. венозной крови, больничной крови. С правой ножки вперед, Итак, с левой назад. ножку отставили в сторону. Раз, приставь, назад. И давайте сделаем с вами комплекс С упражнений. правой вперед, Цигун с левой для назад. сосудов. С Важная правой тема. вперед. Давай. Раз, Итак, два, ручками три, зачерпываем чистую 4, энергию. 5, Поднимаем ее 6, вверх. 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Добавим ручки поработать. Ручку одну потянули вверх, вторую вниз, скрутили тело.
подбородку, коленочки, как пружиночки. Потянули в другую сторону. Потягушки, вытянули спинку. Забираем Так, молодцы, молодцы. подбородку. Попробуем выучить еще одно движение, чуть более сложное. Опускаем через стороны ног. Делаем шаг с правой ножкой в сторону. Раз. Шаг в другую сторону. Раз. Закрестили. Потянули. Перенесли вес на правую ножку. Попробовали с левой стороны повторить то же самое. И раз, Вдох. а два. С одной ручкой, Раз, с второй вниз. а два. Раз, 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 Обе а ручки два. Раз, а вверх. два. Вдох. Выдох. Следующее упражнение. Шаг в сторону. Захватили чистую энергию от себя ручки. Разворачиваем ручки на плечи. И А теперь попробуем вращаем соединить два плечевыми движения по суставами. 8 счетов. Без Вместе со мной с спины. первого. Раз. И вперед. Назад. Два. Вперед. Ручки Назад. скрестили. Приготовились в сторону. И раз, два, три, Да. 4, Шаг. 5, 6, 7, Ручки 8. вперед. Повторили вперед. Раз, Развернуть. 3, 4, На 5, плечи. И 7, вращаем, в сторону. включаемся. Раз, два, 3, 4, 5, Два. 6, 7, вперед. Раз, два. Ручки скрестили в сторону. Встали. Следующее упражнение. Шаг. Посмотрели на Вперед. крупные Назад. пальчики, Вперед. кисти, локти. В сторону. Спинку прогладили, ножки как пружинки. Ручки соединили с длинной И стороной. вперед. Разворачиваем. Ножку приставили и потянули. сторону. На макушечку потянули. Вдох. И Посмотрели. вперед. Выдох. Скручиваем руки. Молодцы, спинку поаплодировали друг прогладили. другу. Вдох. Ну и давайте еще просто такие движения выучим. Допустим, вот за мной чуть-чуть выучим. Повторяем за мной. Потянулись в сторону ручкой. Скрутили тело. Другой ручкой потянули. Раскрыли грудную клетку. Ножку отставили. Наклонили. В другую сторону. Правой ручкой влево потянулись. Левой ручкой влево Так, покажите мне. раскрыли грудную клетку. Давайте приготовились, смотрим на вас. И наклонили. раз, два, Еще разочек. три. Кончик. Два, Раз, три. левой ручкой Раз, вправо. два, три. Правой Раз, ручкой два, вправо. три. Хорошо, Правую справились. ножку отставили, Попробуем наклонили. усложнить. Правой ручкой влево. Теперь попробуем по очереди. Левой ручкой влево. Ножку отставили, наклонили. Следующее упражнение. Шаг. Левую ножку развернули 90 градусов внутрь. И ручкой левый круг описали. Раскрыли вдох. Выдох. Так. Так, давайте посмотрю на вас. Приготовились. И раз, два, три, 4, 5, 6. Раскрыли. Закрыли. Так, вместе со мной еще Ручки на раз сначала. коленочки. Волна спиночкой. Раз. Ножку отставили. Ручку на коленочку поставили, потянули, спинку потянули. Ножку прогладили. Отлично, аплодисменты. Выдох. Что мы сейчас попробуем? Еще усложнить. Повторяем за мной. Ножку поставили. Ручки на коленочке, спинку потянули. Вдох. Еще раз. Раз. Волна. Ножку оттягиваем и потянулись к носочку. Прогладили ножку. Вдох. Выдох. Волна. Другую ножку оттягиваем. Так, сможем показать? Нет, значит еще раз со мной. Ручки ставим выше коленочек, спинка прямая.
Ножки прямые, смотрим в землю, спиночку потянули, потянули, потянули. Перехватили с коленочки. сели, Так, в любом случае молодцы, поаплодировали друг другу. Ну и давайте, мы чуть застоялись, попробуем еще подвигаться. Выдох. Шаг, закрестить. Шаг, приставить. Шаг, закрестить. Шаг, приставить. Шаг, закрестить. Ручки потянули Приставить. вверх. Раз, два, три, четыре. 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 Отлично. Первое движение мы уже выучили, я смотрю. Идем вперед. Раз, два, три. Точка. Назад. Раз, два, три. Точка. Вперед. И раз, два, три. Точка. Раз, два, три. Точка. Раз, два, три. Давайте точка. сделаем. Раз, Делаем еще два, один комплекс, три. очень хороший. Точка. Соединим. Укрепляющий иммунную Начинаем в систему. сторону. И раз, два, три. Сохраняющий Точка. Раз, наши два, связки, три. сухожилия, Точка. подвижность Раз, составит. два, три. Точка. Раз, два, три. Вперед. Раз, два, три. Точка. Раз, два, три. Точка. Раз, два, три. Точка. Раз, два, три. Точка. И руки Третье действие учим. качаются на Поменять волнах. точку. Раз, Поменять точку. Поменять. два, Поменять. Поменять. спинка Поменять ровная. и сначала. Три. Выучили? Вдох, Сможете без меня? выдох, ножку Всё, когда я приставить. Шаг в другую сторону. Так, можно музыку? Раз, два, Приготовились. С самого начала медленно. И раз, два, три. Точка. Раз, два, три. Точка. Раз, два, три. Точка. Раз, два, три. потянулись ручками Вперед. в Раз, два, сторону. три. Ручки перед Назад. собой повернули. Точка. Раз, Погладили два, сзади. три. Точка. Раз, два, три. Точка. Повернули. Поменять точку. Ножку Поменять. поставили, как на Поменять. тонкий лед. Поменять. Вот так, Повторили. шарик Раз, два, переключаем три. на ножку Точка. вперед. Раз, два, три. Точка. Раз, два, три. Точка. Раз, два, три. Вперед. Ножки сменяются. Точка. Полнота и пустота. Выстав. Точка. Точка. Поменять. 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 Повторили. И Перед собой. Погладили шарик, ножку выставили. Вдох, шарик погладили. Выдох. Вдох. Ручки опускаем, ножку приставили. Разворачиваемся в сторону и кисти развернули ладонями наружу. Разводим ручки в стороны. Посмотрели на ручку и поворачиваемся прямо перед еще собой. раз последний. Приготовились. 5, 6, 7, 5. Ладони наружу, все тело скрутилось. Развели ручки. Смотрим на правую ручку. Вперед! Провожаем на сторону. Опускаем. Раз, скрутили тело. Развели ручки. Забираем ручки перед собой. Поаплодировали друг другу. Раз. Ну, с этим мы справились. Забираем ручки. Ну, давайте посложнее. Следующее упражнение. Шаг. Ручки вверх, потянули, запястья натянули. Ладони смотрят вниз. Что мы попробуем сделать? Опускай. Взять большое солнце руками. Узлистые движения. Когда оно скрылось, значит мы что? Тянем ручки в сторону. И раз, два. Шагаем вперед. Раз. И ручками потянули. А потом будет действие, говорим. Это мое. Как мы говорим? Другой ножкой шагаем. Вдох. Отлично. И Теперь соединим эти два движения. Приготовились. шагаем И в сторону. солнышко пошло. 4. Раз, Захватили два, три, столу, 4, камень. 5, 6, 7, 8. Берем, И говорим. садимся, Мое, поднимаем, мое, наклоняемся, мое, мое, поднимаем мое. столу. И теперь точку, как мы меняли, только вниз и наверх делаем. Вниз точку и ручка наверх. Вниз точку И и ручка наверх.
вниз Подняли ручки и в наверх. стороны. Попробуем повторить. Все по 8 щитов. Приготовились. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Мое, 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 мое. И начинаем точку. Раз вниз, раз наверх, раз вниз, раз наверх, раз вниз, раз наверх. Выучили? Ну так, сейчас узнаем музыку. Следующее упражнение посмотреть на Луну. Ручки потянули сюда. Приготовились. Открываем окошечко. 5, 6, 7 и... Ножку поставили по 90 градусов. Разворачиваем ножку на носочки. Вес тела перенесли эту ножку, вторую ножку ставим сзади. И посмотрели на Луну. Еще раз. Ручками сюда потянулись. В противоположную сторону открыли окошечко, ножку по 90 градусов. Разворачиваемся. Вторая ножка сзади. Посмотрели. Вперед. Еще разочек сделаем. Смотрю, понравилось упражнение. Сюда, ножка по 90 градусов. Разворачиваемся там. Ножку переставили. Посмотри. Так, молодцы, поаплодировали друг другу. Очень хорошо размялись, потанцевали. Ножку отставили. Надеюсь, скоро дождик закончится, солнышко выйдет, потому что мы его позвали. А так, всем спасибо, все молодцы. Следующее упражнение для снижения артериального давления. Ручки поставили на спиночку, на почку, присели, повернули в сторону, ножку как на тонкий лед выставили. Опускаем ручки вниз, гладим спинку и потянули. Вдох, ручки вверх подняли. Выдох, проглаживаем вниз. Очень хорошо данное упражнение снижает артериальное давление. Чтобы у вас все в жизни получалось. Пожалуйста, не забудьте о том, что помимо того, что вы выбрали, есть еще очень много других, не менее замечательных направлений. А поэтому не стесняйтесь, выбирайте, действуйте, идете только вперед. Мы вам желаем всего самого-самого доброго. До новых встреч. Мы с вами увидимся теперь в августе, 21 августа, здесь же, в парке. Присели, Всем повернулись. огромное, Ножка на тонкий огромное лед. спасибо за участие. Выдох, как из кубика себя выжимаем. Молодцы. Аплодисменты себе подарили. Браво, молодцы. Всем спасибо тренерам. Вдох. Ай, умнички. Спасибо вам, родные Фоменко. Спасибо. Ножку Друзья мои, до представляем. новых встреч. Всего самого Другую сторону повернули. доброго. До свидания. Да. Вы. Вдох. Есть на заднюю ножку. Вы. Вдох. Ножку приставили, ручки опустили и подышали. Вдох. Вы. Ручки положили на низ живота, нижний энергетический центр, успокоили дыхание, успокоили сердце, пожелали добра себе, пожелали добра всем окружающим. Всех благодарю. Будьте здоровы. Как всегда.
Да, друзья мои, кто еще не занимается этим прекрасным, замечательным танцем, пожалуйста, welcome. Мы говорим сейчас на всех языках. Поэтому, друзья мои, теперь всего внимание, потому что вы сейчас увидите и просто обалдеете. Это надо уметь, этим надо заниматься, и это надо любить. Они любят, занимаются, а мы их любим и ценим больше. Готовы, девочки? Да. Музыку, пожалуйста, будьте любезны. Que tal vez mañana estaré lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho. Ich kann mein Glück in seine Musik war. Bésame, bésame mucho. Хотела маму на подтанцовке вытащить, молиться. А так было бы, знаешь, как здорово, да, под бантиками, вообще классно было бы давить.
tal, bez mañana estoy lejos, muy lejos de ti. Bésame, bésame mucho, mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho, que tengo miedo de perderte, perderte después. Quiero tenerte muy bien, perderte después. Ay,